Ты всегда на первой линии, ты всегда посередник между властью и суспільством, между властью и журналистами. Они страшно занятые люди. Они сутки проводят на работе и редко видят свои семьи. Перестал видеть родину, доньку, которая родилась за месяц до революции и едности. И жертвуют даже самым главным – здоровьем. Эта работа, это на стресс без Но все это компенсируется сполна. В России, например, пресс-секретарь на зарплату может себе позволить часы за 10 тысяч долларов. И еще одни за 21 тысячу. И еще несколько пар за 30, 100 и 670 тысяч зеленых. В общем, получается чуть меньше миллиона. Для Пескова время – деньги во всех смыслах. Кроме того, оказалось, что Дмитрий Сергеевич не одними часами богат. Медовый месяц российский пресс-секретарь провел на самой дорогой парусной яхте в мире «Мальтес Фалькон» у берегов Италии. На самом деле огромное удовольствие быть здесь. Аренда такой яхты в неделю составляет 385 тысяч евро. Секретные материалы решили узнать, как живут украинские коллеги Дмитрия Пескова. Мы вышли на охоту за пресс-секретарями президентов Украины. Что можно себе позволить после работы в администрации президента и насколько драгоценно их время? Смотрите только в секретных материалах. Вот и он, пресс-секретарь президента Украины Святослав Цыголко. Оказывается, что у президентского пресс-секретаря есть два своих личных пресс-секретаря. С ними мы очень долго договаривались об интервью. И это неудивительно, ведь у Святослава Петровича такой же график, как и у самого президента. Мы начинаем с самого ранку где-то близко восьмой, я могу сделать первые встречи э, за межами администрации. Святослав Циголка считает, что часы это не роскошь, а скорее необходимость. Годинник потрібен, очевидно, потому что, ну, например, есть места, я про це узнал Раніше цього не знав, що є місця, в яких ти здаєш телефон. телефона немає, і потрібно якось орієнтуватися в часі. От, е, значить, і, ну очевидно, що ти повинен мати годинник. от, Ти береш годинник, дивишся, що там, як там. А от і он долгожданий момент. Дивіться, дивіться. Угу. Орієнт. Бачу. А як давно ви його придбали? Десь ношу вже другий рік, не знаю. Uh -huh. Десь з, з 13-14 го го року. Uh -huh. І скільки він коштує, якщо не секрет? Скільки коштує? Я думаю, в еквіваленті десь 120-110 доларів приблизно. Яка у вас колекція? Велика? У мене два годинники. Е це це другий годинник. Колекції немає. А який перший? Перший годинник французький, от носив його раніше, поламався, то довелося купити новий. Да чи сам це голка за 120 доларів? Точно не вдасться составить конкуренцію розкошної колекції його російського колеги. Возможно, у него еще все впереди, ведь его предшественники, бывшие пресс-секретари бывших президентов, значительно улучшили свое материальное состояние после работы на этой должности. Это Ирина Валерьевна Ваникова. Можно просто Ирина. С 2005 по 2010 она работала на президента Виктора Ющенко. Как оказалось, работает она с ним и сейчас. Сейчас я работаю в институте президента Ющенко. Это громадская организация, я директор этого института. Ирина утверждает, от такого мужчины, как Виктор Андреевич, уйти невозможно. Виктором Андреевичем працювати величезное задоволення особисто для меня. В каких-то поездках, в каких-то рабочие беганы он Завжди всегда руку. Мы куда-то выходим до прессы, мне треба спуститься, а я на подборах 2 три сходинки, он не забуде, он всегда подаст руку. Когда-то Ирина Валерьевна уже попалась в прессе, засветив публике Омега за 26 тысяч долларов. Поэтому мы не могли не поинтересоваться, какие часы на ней сейчас. Пусть, пожалуйста, я знаю, что у вас много часов. Э, какие вам нравятся фирмы? Або там... Я не знаю, які вам подобаються великі, маленькі годинники. Знаєте, в мене зараз просто спортивний годинник, на мені він не надто дорогий. Колись в інтернеті я просто читала, що там у вас знайшли дуже дорогий годинник, але ви сказали, що то, здається, була підробка. Так, це підробка. Угу. Ну ви, ви її самі купили або? Ні, мені її просто подарували діти, вони її знайшли в інтернеті. І для того, щоб знаєте, <смісті> дати їм якесь задоволення, я його одягаю час від часу. Мене влаштовують функціональні годинники, ну тому що, вибачте, ну дорогі годинники по 500. тысяч долларов мне просто не по кишени. Ну, правда, и по 10 тысяч долларов они тоже мне не по кишени. Мы проверили стоимость часов Ирины Ванниковой. И правда, часы недорогие. Всего 2980 гривен. А вот о кольце Ирина Валерьевна скромно умолчала. Это кольцо из розового золота 18 карат и зеленого мрамора, известного итальянского бренда «Булгари». Сколько оно стоит? Ну, начальная цена 67,800 миллионов 30%. Кольцо за 67 тысяч гривен. Или, может быть, это такая же подделка, как и часы? А это Алена Громницкая. С 2002 по 2005 она была пресс-секретарем президента Леонида Кучмы, а позже пресс-секретарем министра топлива и энергетики Юрия Бойко. Эти должности дали ей хороший старт. Ведь после Кучмы и Бойко карьера Алены Анатольевны стала стремительно расти. Так же, как и ее доходы. Громницкая каждые 2-3 года меняет дорогие иномарки. В 2007 году BMW, в 2009 Lexus, а сейчас беленький Audi. Именно его мы и нашли во дворе дома в центре Киева. Но нам так и не удалось повидаться с экс-пресс-секретарем президента Кучмы, чтобы посмотреть на ее часы. Дверь нам никто не открыл, и на звонки Алена Громницкая тоже не отвечает. Анна Герман также не скрывает своих достатков. Она не была пресс-секретарем президента. Она была пресс-секретарем, когда Виктор Янукович был всего лишь премьер-министром. Но даже в этом статусе она чувствовала себя уверенно. Анна Николаевна – преданная поклонница брендов «Шанель», «Диор» и «Луи Виттон». Говорят, самая дешевая сумочка в ее коллекции от американского дизайнера Дерека Лема стоила 1400 долларов. Часы Герман тоже носила хорошие. Франк Мюллер за 50 тысяч долларов. И еще одни той же фирмы за 58 тысяч. Когда ее начальника повысили, она стала замом главы администрации президента, а на свое место поставила земляка и доверенное лицо Дениса Иванеско. Сейчас Денис Сергеевич работает в информационном агентстве «Украинские новости», принадлежащие Дмитрию Фирташу и Сергею Левочкину. Он очень скромный, ни тебе часов, ни брендовой сумки. На руке у Иванеска лишь скромный черный браслетик. А вы не носите часы? А обычно, ну, у вас же есть фотографии с часами. Какая у вас любимая марка часов? Спасибо за ваши вопросы. Еще один пресс-секретарь Януковича – Дарка Чепак. Большой добрый день. Она променяла свое многолетнее участие в движении стоп-цензуре и успешную журналистскую карьеру на золотое пресс-секретарское место, чем очень расстроила своих бывших коллег. Я не буду и не идти на сейчас она, как и Иванеска, работает на Сергея Левочкина в институте стратегических исследований новая Украина. Мы долго договаривались с Дарьей Александровной об интервью. И она была не против. Но потом резко передумала Доброго. В мене несподівано відрядження сьогодні. На жаль, не зможемо зустрітися. Гарного вам дня и хорошего сюжета. На следующий день мы решили проверить, действительно ли это так. Звоним ей на работу. О? Алло, здравствуйте. Да, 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 да. А мне нужна Дарья Александровна. Так, наберите, пожалуйста, еще раз этот номер. Алло, доброго дня. Алло, доброго дня. Дарья Александровна, можно почитать? Я вас А вот и сама Дарья Александровна. И ее припаркованный возле офиса мини-купер 2013 года. Видимо, куплен как раз с зарплаты пресс-секретаря. Кстати, сейчас он стоит почти 700 тысяч гривен. Почему Дарья Александровна обманула наших журналистов, неизвестно. Может быть, ей есть что скрывать? Украинским пресс-секретарям еще очень далеко до своего российского коллеги, хотя некоторые из них уже успели нажить себе неплохой капитал и блеснуть дорогими аксессуарами. Только масштабы пока намного скромнее.